Ну, еще тут продолжение сюжета сниму. Вот этот музей Балтийского флота. Тут прямо стоит красный дом симпатичный. Там вот храм в лесах ремонтных. А здесь начинается площадь Боевой Славы или площадь Славы. Торпедный катер времен войны. Здесь мины морские, рогатые. Корабельное оружие. Вот, я сейчас подойду туда, к внутренней гавани. Ну тут корабли военные, гражданские там. Что-то они там не спрятаны далеко. Снимать их можно, собственно говоря. Наверное, все снято, переснято. Вон маяк. Корабли заходят по створу, по так называемому. Один из огней, который вот они заходят в морской канал, там совмещают два огонька, верхний и нижний, на одну линию вертикальную. И это есть, собственно говоря, указывающий путь для входа в Балтийский порт, что ли. Это вот тут проводят парады тоже такие местные. Трибуны, я мимо трибун прошел. Солнце сейчас уже все крепко светит. Справа. Она зыкает. Ну, а на этих флагштоках ветрило такой дует. Светит. На флагштоках. Перезвон. Здесь это, зимой, да и летом тоже лебеди прямо возле причала часто. Такие не по одному, не по два, так большими семьями. У меня как-то ролик был, я снимал. Вот туристы точно эти грядут, показываются. Группа руссо-туристов. Такие вспомогательные суда. Да, вот впереди веревки, как гражданские называют. Ну да, все загородили здесь. Вот. Такое вот. Александр Гребенщиков. Ну вот, надо знать, кто это. Знаете, что-то такое вспомогательное судно там. Я, честно говоря, не знаю,
стоит. Тральщик, что ли, там. Ну, там вот вход дальше, там военная гавань. Вот ресторан. И гостиница «Золотой якорь». Тут вот есть памятная доска, что тут бывал поэт. Смотрю, есть он там осталось или нет. Вот маяк с той стороны уже это я обошел. Так, время у меня еще немножко есть. Анасий и Вальник. Ну, вот они. Вот они здесь обитают. Лебеди. Много-много. Подошел мужчина, вроде будет кормить. Они уже там приготовились. Кормежки. Сейчас посмотрю. Ну, если там что-то такое, начал туда что-то кидать зерно. Ну, не знаю, лебедям начал кидать. Я не знаю, насколько лебедь слабо реагирует на зерно. Ладно, он и удочки затесались. Селезень и удочка. Ну ладно. Так, вот сейчас подойду к этой гостинице. Номера тут такие хорошие. Небольшие, но сама гостиница небольшая. Вот ее, видимо, сейчас ремонтируют. Вот все к лету. Ну, да, надо мне уже убегать. Вот это вот канал. Ну вот, Иосиф Бродский. Вот его памятная. Бывал, да, в 63-м году останавливался. Будущий лауреат премии Иосиф Бродский. А тут знаки пограничные, да, у нас тут граница недалеко с поляками. О, ну тут немножко подразрушено. Ладно, я не буду тут сейчас кренделяву делать здесь вокруг этого всего. Так, общую картину покажу. Тут тоже всякие вспомогательные. Да. Стоят. Все, в общем, возвращаюсь я обратно. Сейчас. До маяка дойду и там, наверное, хватит.